общем, получилось сделать. Сделал еще одно отверстие над вот этой вот прорезью. Вот здесь. И у меня получилось так, что у меня теперь ходит, то есть не такая сильная нагрузка на вот этот рычажок. Вот. И еще я увидел то, что нагрузку сильную дает вот эта вот хуйня. Она очень сильно грузит вот этой вот пружиной. И вот эту пружину я просто ее чуть-чуть подогнул, чтобы она не так сильно давила на вот эту вот хрень, которая постоянно ломается. Кстати, я поставил старую, и теперь даже старая лопнувшая работает.